бывальщина Сергея Овчарова, и Владимира Котиненко, и Павла Семеновича Ильину. В общем, всех, я не могу всех назвать, потому что и в сериалах были хорошие сериалы, и, в общем, вся наша жизнь – это счастье. Трудное, но счастье. И я хочу сегодня еще, знаете, сегодня такой день поминовения усопших. Я просто, извините, ради Бога, я не хочу праздник, это хороший праздник, это светлый праздник. Я просто хочу, как будто сегодня вот выпала мне такая честь рассказать об этом режиссере, недолго я займу. Это ему тоже в этом году исполнилось бы 70 лет. Я снималась с ним в двух фильмах. И вот показали как раз кадры из этих фильмов «Барак». Он получил государственную премию, этот фильм. И фильм «Красное небо, черный снег». У Валера это была последняя, у Валерия Огородникова последняя работа «Красное небо, черный снег». И он как бы не доделал, он доделал сериал. Было очень много снято материалов. И он смонтировал, а потом, говорит, был недоволен. И я так, знаете, как-то и не увидела этот фильм вовремя. А тут на днях посмотрела и думаю, боже мой, он такие открытия сделал актерские. Петр Симак, мы его знаем хорошо как актера драматического, театрального актера, а он сделал такое открытие в этом фильме «Красное небо, черный снег». Лена Калинина, и там те даже актеры Сергей, Саша Бондратов Черный и Игорь Скляр, которые уже мы хорошо знаем, которые в кино уже давно, и то их роли там не похожи на других. У каждого режиссера свой почерк, но вот у Валеры Огородникова был свой. И у него мало фильмов, но вот я хочу сегодня о нем как раз. Вот Наташа Егорова, Наташа, ты видела тетю Шуру, да? Он снимал свою тетушку, это вторая его мать, он лишился матери рано, и вот, в общем, она его воспитывала. И вот она заслуженный учитель России, и вот она поет, сидит за столом эту песню. И я сегодня вот с нашим музыкантом, с аккордеонистом Сашей Шируновым, он лауреат международных конкурсов, и я постараюсь не испортить рядом с ним, и хочу... Вот я такой номер художественной деятельности приготовила из этого фильма «Барак» песня, которую посвящаем всем нам. Горячо.